Здравствуйте, уважаемые любители народного творчества, гармошки, баяна, хорошей, доброй песни. Здравствуйте. Сегодня мы продолжаем показывать фестивальный концерт, который прошел в селе Долгодеревенском Сосновского района. Встреча с артистами из различных уголков нашей страны прошла по инициативе Владимира Петровича Котова, главы администрации Сосновского района, и ансамбля Митрофановна, естественно. Артистов собралось очень много. Были артисты из Москвы, Санкт-Петербурга, Перми, Воронежа, Новосибирска. Мы предлагаем вашему вниманию концерт, прошедший в поселке Долгодеревенское. И прошу вас сесть поудобнее, чтобы насладиться настоящим народным искусством. Вот мне интересно, в Долгодеревенском есть любители, которые занимаются голубями? Есть? Сейчас на сцену выйдет голубятник-профессионал. Это видно сразу по усам. Выходи, выходи, иди сюда. По усам. Не все, конечно, голубятники усатые. Но он профессионал. Кстати говоря, он меня научил. Ты знаешь, говорит, чем отличается профессионал голубятников от непрофессионала? Расскажешь? Сразу, давай, да что ты. Он такой веселый парень, он с виду серьезный. А так парень ведь серьезный. Не, я не серьезный. А почему? Вот ты свистни, вот как голубей. Видели, как он свистит? Слышали? А некоторые пальчиками вот свистят. Это не настоящий голубятник. Почему? Потому что настоящего голубятника руки всегда в чем? Владимир Опарин. Больше того скажу. Человек, который сочинил очень много песен. Он меня перешагалял. Он, десятка на 2, на 3 примерно песен. Да? И эти песни поет вся Россия. Скажу честно. Прямо в очередь становится. Дай песню, дай песню. А некоторые не просят, просто берут и поют. Володя Опарин. Что бывает чаще всего. Здравствуйте, дорогие друзья. Низкий поклон вам от Западного Урала, Южному. А начну я, раз уж Геннадий Иванович продал меня с потрохами, как голубятника, но теперь надо же реабилитироваться и сказать, что я гармонист немножко. Начну с самой первой песни, песня, которая прошла после нашего знакомства с Митрофановной. Называется она «Эх, разыграйся, гармонь моя». Над рекою туман, а на травах роса, и пьянят, как дурман, соловьев голоса. Эх, разыграйся, гармония моя, звуков радости не тая, чтоб развернулась душа, как гармонь, в сердце вспыхнул огонь. И украдкой рассвет тихо в небо плывет, с петухами чуть свет красно солнце встает. Эх, разыграйся, гармония моя, звуков радости не тая, чтоб развернулась душа, как гармонь, в сердце вспыхнул огонь. Потянулся дымок по деревне с печей, где квашни запашок, где наваристых щей. Эх, разыграйся, гармония моя, звуков радости не тая, чтоб развернулась душа, как гармонь, в сердце вспыхнул огонь. Эх, разыграйся, гармония моя, звуков радости не тая, чтоб развернулась
Затряслась душа, как гормон, в сердце вспыхнул огонь. Если вы мне позволите, я хотел бы сегодня исполнить старинную казачью песню «Не для меня». Я очень люблю эту песню. Кто знает, подпевайте. Не для меня придет весна, не для меня дон разольется, и сердце девичье забьется восторгом чувств не для меня, и сердце девичье забьется восторгом чувств не для меня, не для меня текут ручьи, шумят алмазными струями, там дева с черными бровями, она растет не для меня, там дева с черными бровями, она растет не для меня, не для меня цветут цветы, распустит розаный цвет багряный, цветов сорвешь, а он завянет цветы, цветут не для меня, цветов сорвешь, а он завянет цветы, цветут не для меня, не для меня церковный звон, в кругу семья вся соберется, вино по рюмочкам и польется, церковный звон не для меня. Христос воскрес, Иисус польется в день Пасхи, и он не для меня, а для меня кусок свинца, поет тело белое побьется, и кровь горячая польется, такая жизнь, брат, ждет меня, и кровь горячая польется, такая жизнь, брат, ждет меня. Ну а теперь пермская казачья. Эх, не пыли дорога! Эх, ха! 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 Коли по бережку крутому тропка узкая идет, напоить коня гнедого добрый молодец ведет. Перед дальнею дорогой отдохнет и пускай гнедой, а печали и тревоги унесет речной водой. Эх, не пыли дорога, не бей копытом и конь, развеет грусть тревогу, а может и нам и гармонь.
седой стрелой скачет резвый не гонять. Так лети, чтобы нас с тобою пуля не смогла догнать. Эх, не пыли дорога, не бей копытом и конь, развеет грусть тревог, поможет нам гармония. И готов пойти на плаху, прыгнуть в воду и в огонь, снять последнюю рубаху за коня и за гармонь. Эх, не пыли дорога, не бей копытом и конь, развеет грусть тревог, поможет нам гармонь. Эх, не пыли дорога, не бей копытом и конь, развеет грусть тревог, поможет нам гармония. Ха! Владимир Опарин.